Самая элементарная поломка холодильника, для которой не нужен мастер. Если под ящиками в холодильнике скапливается вода, проблема в засоре дренажного отверстия. Со временем туда попадает пыль, грязь, остатки еды, и вода не уходит, а разливается внутри. Как почистить дренаж? Есть два способа. Изнутри пролить теплой водой или использовать грушу под давлением, да? Сзади прочистить отверстие со стороны компрессора, как показывает мастер. Если не чистить, вода разрушит холодильник изнутри. Может начаться коррозия фреоновых трубок, что приведет к серьезному ремонту и немалым расходам. Вывод: не доводите до серьезных поломок, просто следите за чистотой дренажного отверстия. Было ли у вас такое? Как чистили? Делитесь в комментариях. Больше обзоров, полезных советов по ремонту и правда о профессии мастера в моем телеграм-канале, ссылка в шапке профиля.